Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Николай и Дик. Волшебные капельки. Сказка. Маленький Васек немного приболел. Не пошел в детский садик и остался дома. Мама ушла на часок в магазин, а маленькому мальчику стало совсем скучно. Он поставил стульчик к окну, взобрался на него и выглянул в окошко. За окном дул холодный ветер, по небу неслись темные тучи, и по оконным стеклам медленно скатывались дождевые капельки. «Какие вы грустные, маленькие капельки! От вас и мне становится скучно», – размышлял Васек. «Скорее уж лето бы настало». «Поэтому мы и грустим, что до лета еще долго», – вдруг услышал Васек тихий жалобный голос. «Ой, кто это?» – удивился мальчик. «Да это же мы, дождевые капельки». «А разве вы можете разговаривать?» – удивленно переспросил Васек. «Кто захочет, тот нас и услышит. Только надо постараться и внимательно прислушаться. Слышишь, как шумит ветер? Вот и нам от этого ветра холодно, поэтому мы и плачем». «Да вы всегда плачете. Ревы вы, да и все тут». «А ты не прав. Осенью нам грустно от того, что мы вспоминаем теплые летние деньки, когда мы весело стучали по теплым лужам». «А разве капельки могут быть веселыми?» «А ты разве не знал? Сразу видно, что ты, Васек, совсем не любишь природу». «Неправда. Я люблю гулять на улице с ребятами, с мамой и папой, а с дедушкой мы даже в лес иногда ходим». «Все правильно. Гулять-то ты любишь, а вот прислушаться к природе не умеешь». «А как можно прислушаться к природе? Научите меня, милые капельки!» «Ладно, расскажем мы тебе нашу историю, а ты внимательно слушай и запоминай. Как только появится возможность, сразу поспеши проверить, обманули мы тебя или нет. Договорились?» «Договорились. Я согласен». Васек поудобнее уселся на стульчике и внимательно стал разглядывать волшебные капельки на стекле. Так вот, пройдет совсем немного времени, и наступит зима. Высоко в небе холоднее, чем на земле, и мы начнем превращаться в маленькие снежинки. Холодно нам станет, поэтому мы и поспешим на землю. А когда нас соберется очень много, то мы укроем беленькой шубкой всю землю, укутаем озимые и корни деревьев. Под снежным одеялом травке и корешкам будет тепло, и они не замерзнут в суровую зимнюю стужу. «А как же под снегом и тепло получается?» Удивленно перебил рассказ капелек Васек. «Да потому, что снежинки тесно прижимаются друг к другу, а земля живая, она дышит. Вот и получается, что между снегом и снежным одеялом получается теплое пространство, как твоя ладошка в варежке. Придет весна, и повеселеем мы. Нам тоже ласковое солнце больше нравится, чем зимние холода. Пригреет веселое солнышко, и закапаем мы сосульками с веток деревьев и с крыш домов. Вот тогда прислушайся к нам. Совсем наша весенняя капель не похожа на плач, а больше похожа на щебет маленьких птенцов. Не веришь? Проверь». Васек удивился.
но постарался запомнить все, что ему рассказали дождевые капельки. В это время пришла мама. Васек соскочил со стульчика и рассказал ей свою удивительную историю. Она серьезно выслушала сына и произнесла: «А давай вместе проверим весной рассказ твоих капелек». На том и порешили. Время пролетело быстро, и в первых числах декабря пошел первый снег. Пушистые снежинки быстро укутали землю, но теперь Васек знал, что это его старые знакомые, только совсем замерзшие. Теперь мальчик не только не боялся снега, но и старался бережно относиться к нему, оберегая нежные капельки снежинки от небрежного отношения к ним. Наконец, солнышко стало светить все ярче и ярче. Дни стали длиннее, а ночи короче. Васек внимательно прислушался к первой капели, а звонкие капельки пели ему веселую весеннюю песенку. «Выходите, детвора, нам весну встречать пора, на сосульки посмотри, капли звонкие лови». «Маленькие капельки, как я рад вас видеть!» радостно восклицал Васек и с удовольствием обтирался весенней капелью. Прошло еще некоторое время, и высоко в небе загремел первый весенний гром. На землю закапали теплые дождевые капельки. «Дождик, дождик, поливай, будет хлебный урожай! Дождик, дождик, припусти, помоги мне подрасти!» Весело причитал Васек и прыгал по лужам под теплым весенним дождиком. Дождевые капельки стекали по его лицу и тихонько шептали: «Что, Васек, понял, в чем наша сила?» Счастливый мальчик и не заметил, как пролетело еще 2 месяца. И однажды рано утром он заметил своих знакомых на листочках травы. «Откуда вы взялись? Ведь ночью дождика не было», – удивленно спросил он, собирая капельки росы в ладошку. «А теперь мы вовсе не дождевые капельки, а утренние росинки. К осени ночи становятся холоднее, а воздух по-прежнему теплый. Вот мы и превращаемся по утрам в маленькие капельки росы. Рано утром мы самые чистые, прозрачные и особенно полезные маленьким зверушкам и птичкам». «Вот оно в чем дело!» – удивился Васек. «Теперь мне понятно, почему все живые существа так любят утреннюю росу». «Что ж, Васек, теперь ты догадался, в чем наш секрет?» «Конечно догадался!» – радостно воскликнул Васек. «Вы действительно волшебные капельки. Осенью грустные дождевые, весной звонкие от капели и первого дождика, летом утренняя роса и долгожданный дождик для растений, а зимой звездочки-снежинки». «Правильно, Васек, теперь ты смело можешь собираться в 1 класс. Главное, ты понял, что в природе нет ничего случайного. Все в ней взаимосвязано. Надо только научиться слышать природу, понимать ее, и тогда никогда не станешь обижаться на холодный ветер, грустный дождик или снежную метель». «Спасибо вам, волшебные капельки! Вы научили меня не только слушать, но и понимать природу. Я с нетерпением буду ждать нового времени года, чтобы вновь и вновь встречаться с вами, моими добрыми друзьями, водяными капельками». Для проекта «Мы есть» сказку озвучила Анна Кривошей. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.